Ребята, всем привет! Сегодня я хочу показать вам классный ролик, на мой взгляд, про то, как мы с моим другом, профессором Григоричем, попутешествовали по Тверской области и посетили одно из прекрасных ледниковых озер. Не знаю, что-то на меня нашло. Зима, такая погода плюсовая, 0, +1, снег растаял, на лыжах не пойдешь. У меня выходной, я решила залезть в свои архивы, старые видео, фото и посмотреть, что я снимала вообще. Там год назад, полгода назад, в то время, когда у меня еще не было экшн-камеры, вот этой GoPro, я все снимала на свой iPhone 6, который, собственно, в лунке потом зимой утопила. Это видео будет без прикрас. Я просто попыталась снять на свой телефон атмосферу, как мы готовили пищу на костре, как мы завтракали, как мы жарили рыбку. Просто запечатлеть этот момент в памяти хотелось. И я хочу поделиться им с вами, без каких-либо прикрас или какого-то супер монтажа или какой-то там супер классной картинки. Я надеюсь, что вам понравится, так что смотрите. Все уже варится. Каша готова. А мы потом сожжем мусор. Конечно. Вот то, что здесь, вот, хотя бы поблизости. Зажжу. Заболела. Там она, щучку. Тут красотка вообще, конечно, просто. А? Никакая густая, как я хочу. Я люблю жидкое. Я люблю, когда прям жижа. Сырочек. Тут такие. А ты вообще вот такие каши готовишь? Такие? Да. Я только такие готовлю, но они, видишь, с вишней и яблоком, а еще бывает с лесными ягодами, и бывает просто ароматная, так и называется ароматная. А мне еще нравится пшенка с тыквой. Да, с тыквой. Я люблю такую настоящую овсянку. И сама туда люблю добавлять банан там вот, например. Бананчик надо порезать. Зайчик хотели любить, никто не попал. Зайчика. Вот. Еще Виктор Иванович, он очень долго, они пришли вместе. Там вообще вот из одного дома, и у них, почему они все из одного дома? Их отцы все, всех четверых, были в личной охране Сталина. И вот они еще помнят, ну сейчас Борька один остался, как он им на Новый год всем этим детишкам лично дарил подарок. Царем. Вот. И все сразу, и Борька, и батя, и Свист, они сразу в Сибирь пошли. А Витя, он такой, вот, который золотой медаль получил, он такой умный, такой просто вот, ну вообще. И он его всегда посылали то в Ясную Поляну, то еще куда-нибудь такое. И он никогда любил охоту, обожал просто. Но никогда не был в Сибири на охоте. И он все говорит: ребят, ну возьмите меня хоть раз вот в Сибирь, вы же столько лет ездите. Ну и поехали в Туву. Класс. И мы все поехали в Туву. Вот. И он, представляешь, ну, он поражен был саянами, тайгой. Ну и говорит, на глухариный ток вот можно? Я говорю, запросто. Вот. Но он же привык к европейской охоте. Тут же надо за кого-то прятаться, там кого-то искать. И вот мы приехали в тайгу. Кедрачи такие вот, кедрачи стоят, лиственницы, кедры, мох вот так вот. Тайга вообще такая, просто идем, вот небо практически не видно. Я его повел на глухариный ток. Идем, еще темно, только вот молочное это. Вот, а он же, понимаешь, ну
там кулики, там еще кто-то. И вдруг с неба, я сам удивился, с неба падают утки и начинают сексом заниматься. Прям вот так у него. Он настолько опешил, он опешил, прислонился к дереву. И он минут 5 вообще не мог ничего сказать. Здесь привык, что он за ним там крадется куда-то, подманивает их чем-то. Вот. А потом привел я его на глухарный ток, а там, конечно, нужно ставить. Что такое глухариный ток? Ну, это когда глухарь поет, он во время, вот у него есть несколько колен в песне. Там сначала он как бы заводится, и последние 4-5 секунд он щелкает, и в этот момент, когда он щелкает, он поднимает голову, закрывает глаза, и у него закрываются, при полном открытии клюва, закрываются ушные раковины, он не слышит эти 5 секунд. И в этот момент, как только начинает щелкать, ему начинает подпрыгивать, понимаешь? Да. Ладно. Вот. Ну и здесь, конечно, европейцы этой охотой, вот они там, да. Ну и Витя, значит, я его показал, слышь, поет, слышу, и он начал красться. Ну и приходит потом, минут через 10-15. Ну что, видел? Видел. Ну и что, под песню покрас, да, крался. Вот. А они всегда там на макушку поют, ну крался. Ну и чем закончилось? Да, крался, слышу, вот где-то вот поет, я подкрался. А потом гляжу, он сидит на расстоянии вытянутой руки у него, на сучке, вот, прям на расстоянии. Ну что, говорит, ну что, мне его стволом надо было сшивать? Я, говорит, плюнул и пошел назад. Дурак. Вот. А потом они приехали как к рыбакам. Рыбалка тоже на него такое впечатление неизгладимое произвела. И самое большее, что, знаешь, он приехал на 18 дней. Они пришли к рыбакам, и рыбаки в честь этого открыли 3 фляги браги. И на этом все у них закончилось. Вот как они сели И забухали. так, что уже надо уезжать, надо уже все, представляешь? Да. Я сардельки нарезала. Отлично. Сейчас вот я еще минуту. Мне лук, чтобы он не хрустел. Делаю. А потом... Ну ладно, давай вместе. Мне всё. кажется, уман вместе и дойдут. С сардельками. И потом зальем это парой-тройкой яиц. Хорошо? Да прям 4. Не, они должны немножко... Вот лук, это все должно разогреться. Потому что яйца-то, они же... Сейчас вот если яйца бросить, они быстро сварятся, Да. а это все будет сырое. Да. Омлет. А мы еще крышку сейчас закроем, там Омлет на температура выезде. поднимется. Омлет на выезде. Отвечает. Не, надо еще щук живых покрошить. Вот знаешь, у меня на Дальнем Востоке В омлет? работали. А? На Дальнем Востоке работали, а за нами вертушка не прилетела. И уже вот все собрались, вещи собрались, и вертушка не прилетела. Продукты, естественно, кончились, сахар там у мужиков, у ребят, они все 9-классники были, у них всех табак кончился. Целая история была, когда табак кончился. Вот. Помоем. И значит, а самое главное, что от вертолетной площадки никуда не уйдешь. Вот он должен прилететь сегодня, завтра, и никуда не уйдешь, в общем. И ждать его, да, надо? А? Ждать надо все время. Да, нужно его ждать, потому что он может прилететь в любой момент. А там очень далеко, связи никакой не было. Вот. И вот ребята эти, когда их много, они как бы, когда работают, это просто прелесть. Но когда вот сидят, они обленились до такой степени, что вот ну ничего не заставишь делать. Я там одного: пап, говорю, иди, приготовь уху. Ну смотри, все сидят, все же есть хотят. Ну что вы сидите-то? Представляю. А уху готовить, там просто к реке подошел, вот пару раз бросил. Кто готовит? Григорич. Там линки вот такие вот, просто бросил, достал, бросил. Вот я, знаешь, он достает 3 линков. Смотрел, вроде никто не смотрит. Берет ведро для ухи, берет линка, он у него так вот извивается. Он на пенек кладет топором. Раз, и бух, ведро в уху уже, представляешь? Да он его даже ему брюхо не вспорол. Да какой даже не чистил, ни чешую не снимал. Вообще вот живого. А у линка разве есть чешуя? Как? Мелкая кожистая есть. Ну так а у форели я же не чищу, я из кожи ем. Ну, у линка примерно такой же. Но все равно, когда почищенный, ну я заставляю их, потому что, ну, а тут, ладно, чешую, даже ну, живого, не потрошенного, вот как вытащил. Капец. И прям с жабрами туда запихандырил, да? С потрохами. Я вывалил. Фу. Ну да, я не знаю, не было ничего, просто под рукой у меня, понимаешь? Заставил все переделать.
Как же, когда без работы, когда они сидят, как же это на человека действует? Вот, ну, он становится вообще как неуправляемый, невменяемый, я не знаю. Вообще Деградация это называется. Как? Деградация. Ну, Одурение это называется. Дурость. Да, Дурь да. А прет. потом еще видишь ли, когда их много, Да. когда вот там 2-3 человека, и они четко вот утром встал, вот это ты, это сказал, они все делают, все нормально. Но когда вот сидеть, ждать, вот это вот. Да, кошмар. Потом мусор пожгем. Зато комаров нету, ты заметил? Вот сейчас нету, да, хорошо уже. Но когда утром мы приехали, это было что-то. И они же меня все-таки в итоге-то поели. Все лицо в этих, в комариных хоботках. Хорошеньким, конечно. Даже комариные хоботки идут. Как они, преампулы. Озеро классное, конечно. Сразу пошли на разведку и сразу поймали каждый по щуке, окуня. Шикарно. Лодка не обычная, простая, недорогая. 2 человека спокойно. Моторчик отличный. Спокойно идем. Без проблем. Там тебе в аппарат скажешь, что щука есть, но мало. Нет, я сказала, что щука есть, что мы поймали каждый по щуке. Ну ты сегодня по окуню, конечно, вообще обошла все. Не понял. Вот это опять смех в этот, я не понял. Откуда я? Как меня зовут? Татьяна Сергеевна, я сказал. Чем живу? Ужас. Что я не так сказал? Нет, как вы обычно спрашиваете, девочка, откуда ты? Тебе рассказывай, откуда пришла. Ну рассказывай, кто ты, откуда. Да. Все. Соль? Ну как же соль? Здесь же соленые сосиски. Да. Поэтому соль не Не надо. будем, Нет, хорошо. только яички разобью. Яички И только, всё, да. и пока она доходит, мы будем кушать с тобой кашу, которая уже должна подойти. Да кашу я туда банан еще порубила. Каша готова. Даже чересчур. Все загустело? Да. Я подкладывал. Шикарная. Так, смотри. Щуку на обед я предлагаю. Что? Щуку на обед. Хорошо. Давай. Я раскладываю, да? О, господи, чьи бананы. Я говорю же, банан. Да. Это порубила. знаешь почему? Это потому Да что это я там ну, кипятил яйца. Да. Я сейчас быстро это. Да не нужно. Наконец-то испробую свою титановую ложку и титановую вилку. Суперские. А у Григорьевича титановая посуда, вот котелки титановые есть. Ого, шикарно. Конечно, загустела, но тоже вкусно. Ну да. Давай параллельно, чтобы ты вот кушала кашу, она как это, и запивала чаем. Из этого. Она шикарная. Ну что, я ее раскладываю в плошке. Каша шикарная. Да чего там натираете? Вы яйца шварили. Ну что? Вот это вот как-то некрасиво Ну, выглядит. ну это же съедобно. Бутерброд с сыром вот. Еще каша вкусно очень. Все, смотри, как красиво выглядит. Конечно. Шикарно. Все, я накладываю. Да, конечно. А я пока доделываю еду. Ой. Все, у нас будет все готово. Чуть пока мы кашу доедим, все будет готово. Это по себе, а это вот это. Так.
Ложки тут там еще. много очень еще. Слабо. Нет, мне это много. Ты же голодный, тебе растущий Ну, организм. пожалуйста, хотя бы 2 ложки. Одну. Так нечестно, там еще яичницу, которую я хочу. Там омлет, ребят. А? Каша обалденная. Я уже попробовала. Она вкуснейшая. Пойду омлет сниму. Давай, кройте, покажу. Он нереально крут. Крутой походный омлет. Омлетющище. Каша тоже очень вкусная. Что, в кашу прям будешь класть? Вот навожу тебя на таких, на копчуху. Я не могу понять, то ли щука так обкакалась, теперь вся рыба пахнет. Щука. Прямо Это щука, и правда. у меня весь костюм ее какашка. Посмотри, а. На парне вставай. Обалдеть. Сырок расплавился весь. Амброзия. Что такое амброзия? Ну, вообще-то это на юге нашей республики обитает такой сорняк. Ужасный. Вообще, он когда цветет, пыльца его, ну, можно туберкулезом даже заболеть. Но очень красивый. Хорошая погода, я думала, будет хуже. Уверена была. Да. Прям солнышко. Так хорошо. Так тепло. Хорошо. В 200 метрах от нашего табора, на дороге. Да нет, ничего страшного. На дороге там. Я понял. Вот на той дороге, с которой мы съехали. Удивительные рядом такие места щучьи, а щука не берет. Обалдеть. Непонятно. Такие заливчики щучьи, логово прям. Гнездо там. Гнездище, да, щучье, а что-то ни окуня, ни щука. С тобой как? Надо заикариться. Вот сейчас вот там, вот, чтобы на два берега высадить. Там, прям вот смотри, просто вот классика жанра. Просто вообще просто. Ну ты подумай, что ты его специально так прицепил. Ты хоть Да нормально где? поймай ты. Нет. И жить такое вообще. 2 бубля на леске. Один побольше, другой поменьше. Он просто промахнулся. Акела промахнулся. Ну не мучай ты его, сейчас споришь его и все. За жопочку его. Взяла. Окунище. Ну, давай. Щучка, приди. Выдыхаю в Москву, выдыхаю, выдыхаю природу. А это тронуло. Точно.
только так готовились. У меня вот какая коробка с воблерами. Там каких только нет. И железки такие, и вертушки, и колебалки, и сяки, и кренки, и шменки, и миножки. Ничего. Ладно. Я думаю, может, это следующий кадр будет, как мы щуку тянем. Не поймал я Смотри, как не. здорово, да? Так солнечно, так радостно прям. Да. Родной уголок. В этой стране без клювья. Странно, странно, странно. Очень нема. Ну, бывает всякое. Разожгли костерок. Хорошо. Да, рыбы было немного, но разведка боем тоже удалась. Григорьевич рубит лес, а мы будем сейчас жарить щучку. Вот, очень вкусную щучку. Свежего окуня на филе сделали. Филе щуки. Сейчас обмакнем в сухари и на сковородку. И бесконечно можно смотреть на то, как другие работают, и на костер. Вот. Ну все, сейчас кипятим воду. Вообще я очень рад, что мы выбрались с тобой. Правда, вот, ну, не кривя душой. Вот просто, понимаешь, как-то так. Я здорово отдохнул. Но это лучше, чем в Москве сидеть. Вот. Чем в лагуне стоять. Ну да, тело на теле. Кошмар, ты знаешь. Какой-то кошмар. Я до сих пор вспоминаю и думаю, как вообще вот там вот этот мальчишечка маленький стоял, глядя в ужасе на эту толпу. Арсений-то? Да. Да. Какая-то вот, ну, какое можно удовольствие Так получить? А? они же все еще как бежали, когда открыли эту путевку, как ополоумевшие. Как будто, я не знаю, форель бесплатно раздают или колбасу в голодный год по талонам. В общем, да, не А здорово. вот если бы на Хвойно выбраться нам всем туда, я утром один раз просыпаюсь, там у меня здесь лебеди плавают, представляешь, прям передо мной. Там вода! Прям вот утром подходишь, пьешь и напиться невозможно. Прям вот так вот прям внизу. Вода кипит. Кипит, да. А, я думала, щука всплеснулась, а это Нет, вот эта это утка непонятно. Так, тебе сколько наливать? Сейчас скажу, сколько, а я пока чай засыплю. А он, а чай наш где? А чай в Караганде, я поняла. Так, это чье? Твое или мое? Я не помню, где чай. Вот с этой вот. С этой штукой вашей я с приправой такой не ем. Господи. Но она очень мерзкая, и она вредная. И очень острая. Вау. Жалко, тушеночку мы не открыли. Есть, ты что, давай откроем. Да ну из-за одной пакета будем тушенку Подожди, ну а что рыба такое? же жареная. Мы знаешь, мы как... А, ну да, рыба. Не надо. Ну можем ее на костре погреть. Ну, рыбу. Горячо? Все Да, хорошо. пар идет вот отсюда. Так, и ты зальешь сама. Или Да, где я залить? сейчас все залью. А Да я- только надо найти его, этот чай. Подожди, пакетик же был вот прям вот здесь. у Да, нас с тобой. был. Он или здесь вот, или вот здесь вот. Здесь или здесь. Вот он. Йок. Так, а я пока угли делаю и жарить рыбу буду. Да, да, Да. да. Рыба это... Ой, Апофеоз. свежая жареная щука и заботливо разделанное филе свежевыловленного окуня. Так все фотографируют, Да нет, мне просто нравится. Хочется. Хочется, чтобы в памяти осталось. Да? Мы когда в Тыву поедем, у меня будет GoPro с собой.
Слушай, если это Я целый случится, фильм сниму, а? если это случится, можешь считать, что лет 5 твоей жизни прожито не зря. Да, это должно случиться. Так, рыба у меня готова. Мне надо посолить. Пардон. Это не рыба. Рыба стоит на лавочке. Я ее сразу сейчас посолю. Прямо здесь. Так. Стоять. Бояться. Давай я. Нет. Сейчас обожжешься. Нет, я не обожжусь. Еще. Ай, молодца. Говорили, воды не хватит. Да глаз алмаз. Да я просто, она прозрачная, я Вон просто еще подумал, что там мало. Вон еще сколько осталось. Я не хочу. Можно всю детвору лесную напоить этим кипяточком. Ну давай. Тя. Будем. За хорошую рыбалку. Слушай, я его продавал, он не слезает. Прям впился, прям вообще, вот прям чувствует, знает же, где садится. А на меня вообще не садится. Но цвет у щуки вот этот вот пятнистый, как у северной, я обожаю. Она такая красивая. А вот такую блеклую с фиолетовым отливом, и где пятнышек нет, ну, обычная и обычная. А вот это как будто торфяная, очень нравится мне. Но мне торфяная не нравится. Расцветка. Она Я не пахнет. про вкус говорю, я сейчас А, говорю про По расцветку. цвету? Вот эта расцветка, как у торфяной была. Очень интересно. Да, сейчас так, соль. Ой, извини, пожалуйста. Ничего, порушилась моя видеосъемка. Вот так вот. А у тебя онлайн идет? Передача? Да. Обалдеть. А там мы даже с оружия снимали ремни, чтобы на плечо не вешать, чтобы у тебя оружие было всегда в руках. Отстегивали. Начинается магия приготовления рыбки. Ладно. Это кушок, да? Это щучка. Это щучка у нас с тобой. Шикарно. Зашипела. Сравнится с брундильдой моей. Матильда. Мне брундильда нравится очень. У нас даже не одна Да ладно, это мы объединимся? Супер. Рыбы много не бывает. Шикарно. Щука свежая. Щука слободская. Да, слободская, да. Добытая утром естественным путем. Спортивным путем. Не браконьерским. О.
Настоящий лесной. Под высокой сосной два разбойника справа скрываются. Сразу побежали. И половина лесной на разбойники. И не попадают. Солнце село. Озеро шикарное. Щуки в нем много. Представляю, что здесь осенью происходит. Эльдорадо. Ну, сегодня она была не совсем активна. Пора переворачивать. Ага, иду. Иду. Да, пора. Пора, брат, пора. А я сейчас... Мы еще с этой стороны будем жарить? Она очень нежная. Да, она молодая. Очень нежная. Неторопливая. Легким, но элегантным движением руки превращаются. У нас еще и чай. Да. Ну, За рыбу. зарыбал. Ну, зарыбал. Вот я приготовил. Благодарю вас. Вот это самое вкусное. Ну, самый канцерогенный. В корочке. Вся соль в корочке. А чтобы я так жил? Угу. Я представляю, какой ленок жареный вкусный. Если щука настолько хороша, свежая. Песня. Ленок жареный — это песня. И он похож на мясо форели? Совершенно разный вкус. Нет, он жирный, но жирный такой, знаешь. У него другой вкус мяса. Таежный такой. Очень вкусный. На что он похож, интересно? На ленка. А таймень на таймене. Вот тайменя мясо у него не рыбье, у него мясо, особенно если вот больше 15 килограммов, это уже не рыба. Это вот как мясо ты кушаешь, представляешь? Угу. Вот накоптили и солили, берешь вот такой кусок, вот такого размера кусок прикопченый и подвяленный, и съедаешь его спокойно. Хватает ровно на полчаса, если он Обалдеть. вкусный. Бежишь за следующим куском. Обалдеть. Комар появился.
комар надоел. О, это новая партия окуня. Вот. Окунь. Окунь. Местный называют окунь. Неужели мы все это съедим? Я думаю, да. Но рыба это что? Это вообще? Ну да, все есть. Так, надо отдать супу должное. Ну вот, в общем-то, однодневное путешествие подходит к концу. Сейчас поспим часика 3-4 и в дорогу. Ты что, с кем-то разговариваешь? Нет, я на камеру. Господи, я думал, человек заговорился. Нет. Пошли глюки уже. Какие глюки, Александр Григорьевич? Ну не знаю, раз сам с собой человек разговаривает. Вот голос непонятно откуда доносится. Это глюки, фонит слева у меня. Голос? Да. Вот в такое время по воде, смотри, я когда вот жил на этом озере, да, вот летом, то от меня жили охотники, они жили в 12 километрах, да, Угу. но открытая же местность, и видно, вот 12 километров, видно гладь озера, и видно, что вот там плотно, они на лодке собираются, я вот вышел туда, к берегу, и вот так около воды, и по воде звук как становится. Я слышу, как они сапогами идут по этому, между собой разговаривают. И такое ощущение, что они вот говорят, ну, метров за 15-20 от меня. А это 12 километров по воде, звук распространяется. Обалдеть. Вот таким образом. Ну да, быстро.